есть достаточно простые советы, которые сам человек может применить дома и, в общем-то, устранить храп, а может быть даже и облегчить существенно апноэ. Ограничить или прекратить употребление алкоголя и прекратить курение. Алкоголь расслабляет мышцы глотки, а крепкие напитки тоже дополнительно дают отечность слизистых, и это вызывает и утяжеляет храп. Есть исследования, которые показывают, что если человек в 70 кг весом принимает 200 грамм водки, доза приличная, но это в 2 раза утяжеляет апноэ сна. Это может даже привести к каким-то серьезным осложнениям в виде гипертонических кризов, даже инфарктов или инсультов, или внезапной смерти во сне. Это тоже описанная ситуация, когда пациенты с апноэ употребляют большие дозы алкоголя. Курение – это химическая травма слизистых, и это тоже воспаление и отек, что тоже утяжеляет